Неприметное кафе, настроение на нуле. И вот не ждала, вообще не думала, даже представить себе не могла, что так все закрутится. И это все после слов: у тебя такая теплая щечка. Потом ты спросила у меня счастье. Тогда я ответила, что у меня его нет. На самом деле, в этот момент, именно этот момент ты шел рядом. Ты – мое счастье. Потом взгляды, понимание друг друга без слов. Просто шепот губ, и только мы знаем, о чем мы. Помнишь вопрос? Что? Смешно. Я так скучаю. А знаешь, твои тарелки действительно всегда было вкуснее. А, кит-кат в кармане – это просто не передать. Барни в ноутбуке, эти сюрпризы – все такие милые. Все время мы проводили, не расставаясь. Ты всегда готов мне помочь в любой момент. Я благодарна тебе за твою заботу, поддержку, понимание. И тот твой робкий поцелуй в ту самую теплую щечку. И все. И я без тебя уже не я. Прогулки, кино. Мы опаздываем, бегом темными дворами, толком не зная дороги, между кирпичными домами. И я не пойду, пока ты меня не поцелуешь. Холод, ветер, но ты со мной, мы вместе, и от этого так тепло и хорошо, и ничего не страшно. Мне с тобой абсолютно не холодно. Ты всегда согреваешь меня своим теплом. Ты мое солнце. Ты помнишь, как долго я уходила? Мы всегда будем это помнить. Вспоминаю, как в кармане от пустой квартиры бренчали ключи. Как это здорово просыпаться утром в твоих объятиях и ощущать себя, тебя рядом, жмуриться от первых лучей солнца и долго-долго еще не вставать. Я очень хочу каждое утро просыпаться с тобой, каждую ночь засыпать с тобой. А сейчас мне так страшно прожить вечер без звонка на до боли знакомый и навеки выученный номер, а еще страшнее за целые сутки не услышать твой родной и ласковый голос. Как же я жила без тебя все это время. Ты мой самый родной человек. Ведь ты отлично понимаешь меня, как никто другой. Ты самый добрый человек на всей этой земле. Самый милый, самый желанный, самый неповторимый и ни в чем ни на кого не похожий. Мое сердце уже давным-давно греется в твоих ладонях. Каждая его частичка навсегда принадлежит только тебе. Каждая частичка навсегда только тебе принадлежит. Пожалуйста, не теряй его. Роднуля, ты самый дорогой человек в моей жизни. И только рядом с тобой я по-настоящему счастлива. Спасибо, что ты есть.